ride my bike with no handlebars, no handlebars, no handlebars. Всем привет! Сегодня будем снимать бэкчек моей стрит-пушки. Погнали! Начинаем мы с рамы. Рама у меня BSD LVX 2019 года, желтого цвета, 26 ростовка. Вилка у нас Find Offset 26. Руль у меня King, ростовка 9.25, очень удобный руль. Вилку и руль у меня скрепляет красивый Prima вынос в LCLX цвете. Крутяшка у меня Sunday, стоит очень классная рулевая, мне нравится. Шатунчики у меня BSD XL Saints, звезда у меня BSD Guard в хромолевом цвете. Цепь у меня Shadow Interlock, вообще просто качественная. Педальки у меня Prima. Покрышка у меня BSD Donus Quick. И пешки у меня идут BSD. На колесах у меня идут втулочки VTP Supreme V2 на двух колесах, а обода VTP Logic. Посидел у меня BSD и подсидел держит сидушку BSD Sound.